Тебе эти строки пишу я. Тебе посылаю сыновий привет. Тебя вспоминаю. Такую родную, такую хорошую. Слов даже нет. Читаешь письмо ты, а видишь мальчишку. Немного лентяя и вечно не в срок, бегущего утром с портфелем под мышкой, свистя беззаботно на первый урок. Грустила ты, если мне физик бывало, суровую двойкой дневник украшал. Гордилась, когда под сводами зала стихи свои жаром ребятам читал. Мы были беспечными, глупыми были. Мы все, что имели, не очень ценили. А поняли, может, лишь тут, на войне. Приятели, книжки, московские споры. Все сказка, все в дымке, как снежные горы. Пусть так. Возвратимся, оценим вдвойне. Сейчас передышка. Садясь у опушки, застыли орудия, как стадо слонов. И где-то по мирному в гуще лесов, как в детстве, не слышится голос кукушки. За жизнь, за тебя, за родные края иду я навстречу свинцовому ветру. И пусть между нами сейчас километры, ты здесь, ты со мною, родная моя. В холодной ночи под неласковым небом, склонившись на тихую песню, поешь. И вместе со мною, далеким победам, солдатской дорогой незримой идешь. И чем бы в пути мне война не грозила, ты знай, я не сдамся, покуда дышу. Я знаю, что ты меня благословила, и утром, не дрогнув, я в бой ухожу.